Всем привет! Данное видео о препарате эликсир грудной. Страна-производитель Россия. Форма выпуска эликсир по 25 мл о флаконе. Действующие вещества препарата: солодкий экстракт, аммиак-раствор, анисовое масло, вспомогательные вещества, этиловый спирт, вода очищенная. Грудной эликсир – отхаркивающее средство растительного происхождения. Отхаркивающий эффект грудного эликсира обусловлен действием входящих в него компонентов. Солодкий экстракт густой обладает противовоспалительным, отхаркивающим действиями, которые связаны с содержанием в корнях глицеризина, стимулирующего активность ресничного эпителия в трахее и бронхах, а также усиливающий секреторную функцию слизистых оболочек верхних дыхательных путей. Анисовое масло обладает отхаркивающим действием, обусловленным содержанием в масле анетола, который способствует рефлекторному возбуждению дыхания, повышению активности ресничного эпителия дыхательных путей и усилению секреции слизистых оболочек гортани, трахеи и бронхов. Аммиак обладает раздражающим действием, которое приводит к возбуждению окончаний чувствительных нервов верхних дыхательных путей и рефлекторной стимуляции центра дыхания. Показания применения грудного эликсира. В качестве отхаркивающего средства при инфекционно-воспалительных заболеваниях дыхательных путей, сопровождающихся кашлем с трудноотделяемой мокротой, в том числе трахеит, трахеобронхит, бронхит. Противопоказания препарата: повышенная чувствительность к компонентам препарата, бронхиальная астма, гастрит, язвенная болезнь желудка и 12-перстной кишки в период обострения, беременность, период лактации с осторожностью, заболевания печени, алкоголизм, черепно-мозговая травма, заболевания головного мозга. Побочные действия: возможна аллергическая реакция, в отдельных случаях может наблюдаться диарея. Содержание абсолютного этанола в максимальной разовой дозе для взрослых составляет до 300 мг, максимальной суточной дозе 1,2 грамма, что следует учитывать при необходимости управления автотранспортом и работе с движущимися механизмами. Способ применения и дозы: внутрь 3-4 раза в день, взрослым по 20-40 капель. Детям назначают на прием столько капель, сколько лет ребенку. Перед применением следует разводить в небольшом количестве воды. Курс лечения составляет 7-10 дней. Увеличение продолжительности и проведение повторных курсов лечения возможно по рекомендации врача. Грудной эликсир – препарат безрецептурного отпуска. Отпускается из аптек без рецепта врача.